Добрый вечер. Сижу около костра, который запалила, и переживаю очень неприятные моменты. Это у нас сегодня прощальный костер. Ребята завтра уезжают. Ночью приехала Генка на своем УАЗике Патриот. Сейчас они пошли прогуляться. А завтра утром уже отбудут в Москву. И останусь я тут одна денешенька. Ну, впрочем, как одна? С собаками, с кошками, со своим лесом, палкой-копалкой и огородом. Ничего страшного. Ребята к Новому году приедут. Ну, а тут у нас костровое место. Я его несколько раз уже показывала. Ну, может быть, кому-то интересно будет посмотреть. Я это все построила по очень непростой схеме, которую смотрела, когда нашла фотографию, где Владимир Владимирович Путин снимался в какой-то незакрытой сакле. Вот эта идея мне очень понравилась. Все здесь отделано пластиком от бутылок. Ну, надо же как-то эту гадость утилизировать. И здесь она пришлась весьма к месту. Сиденья сделаны из того, что у нас какая-то сволочь выкинула около деревни. Ну, видимо, это останки какого-то старинного кинотеатра. Но, тем не менее, на пеньках сиденья великолепно вписались. Ну, правда, пришлось потратить массу энергии для того, чтобы их демонтировать. Тут у нас коптильня, целая груда решеток, которые вечно кто-то привозит, оставляет и не забирает, сковородки, чайник закопченный на костре. А вот эта вот деталь досталась мне со старых скотных дворов. Это какая-то часть вентиляции. Здесь целая корзина, ну, из тех, что ранее были мною сплетены, сейчас они более совершенные. В них у нас стружка хранится. Ну, раз уж я вырезаю с дерева, естественно, этого у нас навалом. Береста, пакет для пластика, который мы потом вывозим куда-нибудь в контейнеры. Ну и верстачок с шампурами, чтобы разделывать пищу. Сегодня пищей будут сосиски. Купила я их сегодня утром в автолавке. И, кстати, сегодня автолавка последний раз приезжала по субботам. А это означает, что начинается настоящая осень. Печально? Немножко печально. А с другой стороны, все хорошо. Ребята вернутся к своим обыденным делам. Ах, только вот коронавирус не загнал бы Машку и Роську обратно. Проблема в том, что их комната отапливается исключительно электричеством, а у нас его частенько отключают. Впрочем, в этом домике, эту коллекцию, кстати, собирал мой младший брат, которого, к сожалению, уже не стал, Кирюха. Но это теперь дизайн. А это белочка. Я пришла. Этикетка с бутылки. Она мне всегда очень нравилась. Я ее так это слегка оформила. Если в избе дымно, можно снимать окна. Их тут 4, в зависимости от того, с какой стороны ветер дует. И выбирать тот вариант, который более оптимален. Ну, если уж хорошая погода, можно всегда посидеть вот здесь, на диванчике. Но сегодня будет прохладно, поэтому я так полагаю, что вся банда будет гношиться около костра. Ну, старенький столик. Все это около ручья. И здесь у нас замечательный мангал старого образца, а не те, которые рассыпаются после первого использования. Такие нынче выпускают. Ну, а рядом водоем. Водоем весьма приятный, комаров сейчас нет. Так что сидеть да кайфовать. Скоро распустятся октябринки. Вот уже набираются бутоны. Но это будет осенняя феерия, которой, к сожалению, ни Машка, ни Роська, ни Генка уже в этом году, вероятно, не застанут. Про ручей я буду рассказывать совсем скоро. Ну, не удалось сегодня сходить за Иром, к сожалению, потому что все были чертовски заняты. Но, тем не менее, живем, благоденствуем и радуемся жизни. Сейчас придут ребята, достанем сосиски. Ну, просто ничего более
интересного у нас не нашлось. Это то, что я сегодня урвала в автолавке. Ну, будет хотя бы что-то, что можно насадить на шампуры. Роська мечтал о костре. Ну, естественно, последний вечер в деревне должен ему запомниться по-хорошему. О, где-то он уже завывает. Надо пойти посмотреть, где вся эта банда. Ну вот, цветочки, настурция. Да чего ж я их люблю? Практически все лето они меня сопровождают. Я им всегда очень радуюсь. А Машка начала свои сборы в мастерской. Все, вытаскиваются все драгоценности, все это готовится к рептилиуму. Полочки опустили. Господи, как же она все эти дни здесь трудилась. Она согбенная вылезала из мастерской после всей этой обточки. Вот в этом вот коробе, который, слава богу, немножко хотя бы защищает от графита и прочей гадости, которые попадают при шлифовке. Черт, мне будет печально, когда все это опустеет. Роськин молоток. Ну, кстати, про Росяна. Он же у меня очень преуспел за это лето. Ну, во-первых, он научился заколачивать гвозди. Мало того, что заколачивать, он еще научился их... это Машкины медные пластины, они сохнут. Вот он секрет гальваники. Роська научился не только заколачивать гвозди в любую поверхность, и вертикальную, и горизонтальную. Сейчас я показываю горизонтальную, где они еще остались. Но он научился вытаскивать их гвоздодером. Мало того, кладя на пень, он их начинает выпрямлять молотком. И с тем, чтобы потом обратно заколотить. Вот это, я считаю, хайт-класс. Весьма приятно. А вот эта Машка слила свою кислоту из гальванической ванны и уже приготовила к отправке. Эх, как же мне без них все-таки будет одиноко. Ну, Росян научился еще швыряться ножом. 2 ножа, которые ему выдавала, ну, такие малюсенькие кухонные, уже погрязли в поленнице. Там же мы с Генкой 2 ножа похоронили. Ну, не моих, а его. И к весне я их, вероятно, достану. Ничего страшного, у нас все еще впереди. Кроме того, Ростислав Геннадьевич научился затачивать ножами палку. Он понял, что надо работать только от себя. Весьма великолепно все это проделывает и ни разу даже не порезался. К тому же он освоил ножницы. Ну, для него это уже после ножа было совсем просто. Полагаю, что это тоже весьма не бесполезный навык. Так, ну все хорошо, но надо смотреть за костром. Что-то съестное доставать пока еще не рискую, поскольку коты бдят, а их надо в этом плане беречься. Ну вот, великолепная тяга, дым идет сверху. А ведь когда-то у меня был сверху клапан, которым можно было все это закрывать от дождя. Но дело в том, что у нас настолько сильные ветра, что это сооружение из поликарбоната тупо снесло. И ставить новое я, честно говоря, не рискую, потому что может подобное повториться. О, а вот и Росян. От кель приехал, батюшка. Ну чего, я уже зажгла костер. Пойдем посмотрим. Давай, то пошлепай. Там уже все горит. Кстати, надо дрова подкладывать. Кстати, печку мне топить тоже всегда помогает. Он самостоятельно поджигает кусок бересты, который я кладу для растопки, и при этом дико балдеет. Так, ты уже пристроился? Да. А по-моему, тебя мама звала. Ты не хочешь сходить? Нет, смотри. Чего? Вот кто сидит. Кто сидит? Вот. Покажи. Темно? Не видно. Давай покажем. Во, папа игрушечку новенькую привез. Офигенную Ты такую. кому говоришь?
А это я снимаю видео маленькое, потому что я рассказываю про то, чему ты научился за это лето. Это у нас оборотень. Причем он тянется во все стороны. Я сегодня перед Нет, тем... это не оборотень, а просто медведь. Это не медведь. У него Это физиономия волка. медведь-оборотень. Это волколак. Нет, это медведь-оборотень. Ну, вообще-то он на медведя тоже похож. Да. А ты слышишь лай? Это Радик лает. Он, Нет. наверное, кого-то загнал на дерево, или белку, или куницу, и будет тявкать до утра. Он вообще никого не пропускает. И вот так вот мы здесь живем. Да, мы здесь живем. У нас 1, 2. У нас 1 дача, 2 дачи, 4 дачи, 5 дач. Откуда 5 дач? Вот так вот. Есть у бабы Тани дача, есть у меня. У Да меня не ещё дача, у а неё дом. квартира. Нет, квартир мы не считаем. Квартира у тебя, у бабы Тани, у Ники. А у меня теперь квартиры нет, я живу в доме в деревне, мне здесь хорошо. Да, и мне тоже. Эх, ну завтра мы расстанемся. Да. Да, И потом перееду. конечно, приедешь. Я буду тебя очень-очень ждать. Да, и ты будешь скучать. Ой, Поставь спинку поудобнее. Конечно, буду скучать, но я же буду все время тебя ждать. ай. И я очень надеюсь, что на Новый год мы елку будем наряжать вместе. Ладно, сейчас я помогу. Так, давай тащи до маму и папу, и будем костер жечь вместе. Так можно и вот так вот посидеть. Ой. И точно я здесь буду сидеть. Ну, ты выбирай то место, которое тебе более удобно. Здесь. Пожалуйста, мне помоги. Ладно, сейчас. Так, ну, счастливо. Мы начинаем наше костровище. Нет, давай, пока. Всем хорошо. А что покажем? Вот это. Как сделаться. Ну, жалко, мне костер без себя пришлось поджигать. Я, кстати, говорила о том, что ты каждый раз мне теперь сам затапливаешь печку. Слушай, ты его скоро доломаешь. Ладно, Росяк, надо идти сосиски тащить, насаживать на шампуры и будем ужинать. Да? Ну, скажи всем привет. Всем привет. Ладно, счастливо. С Росякой увидитесь. Теперь, наверное, только на Новый год. Ну, а со мной будете видеться постоянно. Счастливо. Да, счастливо. Хороших выходных. Пока. Смотри.